в рукаве и перчатки в карманах, шепчет: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук век. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. И опять на вокзал, и опять к поездам, я опять проводник, выдаст белье и чай. Белью. И опять не усну, и опять дождь бьет, как овес, мне послышится слово: прощай.